Подписывайтесь на наш канал и не забудьте нажать на колокольчик. Спасибо за внимание. Названы 7 условий снижения риска инсульта. Их выполнение способно нейтрализовать генетическую предрасположенность к сосудистым приступам. Речь идет о следующих 7 условиях: правильном питании, регулярных физических нагрузках, отказе от курения, а также поддержании нормального веса, артериального давления, уровней холестерина и глюкозы в крови. Как установили специалисты из Университета штата Техас, США, статья которых опубликована в Journal of the American Heart Association, образ жизни, способствующий здоровью сердечно-сосудистой системы, позволяет почти вдвое снизить риск инсульта, даже если у вас есть к нему высокая генетическая предрасположенность. Ученые проанализировали данные о более чем 11,5 тысячах американцев обоих полов в возрасте старше 45 лет. Для каждого из этих людей был рассчитан генетический риск инсульта, а на его основе вероятность того, что в течение жизни человек все же столкнется с инсультом. Наблюдения за участниками велись на протяжении 28 лет. В результате исследователи пришли к выводу, что ключевым фактором, позволяющим снизить риск инсульта, вне зависимости от уровня наследственной предрасположенности к нему, является здоровье сердечно-сосудистой системы. Так, благодаря здоровому образу жизни, у людей с высоким генетическим риском инсульта шансы столкнуться с сосудистым приступом упали на 43%, что означает 6 дополнительных лет, прожитых без инсульта. Одной из причин инсульта может стать постоянный стресс. Северные люди нашли способ бороться с ним. Сегодняшняя тема посвящена инсульту головного мозга. Всем приятного просмотра. Есть два основных типа инсульта. Ишемический инсульт, который возникает при закрытии просвета артерии и снижении притока крови к мозгу. И геморрагический инсульт возникает при разрыве артерий, которая кровоснабжает мозг, приводит к скоплению крови гематомы, она давит на нижележащие ткани мозга, вызывая дополнительное повреждение наряду с первоначальной ишемией и инфарктом. Ишемические инсульты встречаются гораздо чаще геморрагических. Интенсивность и объем повреждений, которые не вызывают, связаны с локализацией поврежденных участков мозга и тем, как долго мозговая ткань страдала от недостатка кровоснабжения. Также, если симптомы самостоятельно разрешаются в течение 24 часов, это называется транзиторной ишемической атакой. После перенесенной транзиторной ишемической атаки остаточные проявления и симптомы, как правило, минимальны. А теперь давайте начнем с основ строения анатомии мозга. Мозг имеет несколько областей. Наиболее видной и объемной структурой является головной мозг, который разделен на два полушария. Каждое полушарие состоит из коры, которая разделена на области, или точнее доли. Имеются 4 доли: лобная доля, теменная доля, височная доля и затылочная доля. Есть также ряд дополнительных структур. Мозжечок, который находится внизу, а также ствол мозга, который соединяется со спинным мозгом. Правое полушарие управляет мышцами на левой стороне тела и наоборот. Левое полушарие управляет мышцами на правой стороне тела. Лобная доля контролирует движение. Также является зоной, которая отвечает за осознанные действия, то есть способность принимать решения. Теменная доля является центром анализа чувствительной информации, которая позволяет нам точно определять, где мы физически находимся, и позволяет нам ориентироваться и направлять движение в трехмерном пространстве. Височная доля играет важную роль в высокоуровневом анализе слуха и обоняния, формирование и хранение новой памяти, зрительное распознавание лиц и сцен в виде объектов в пространстве, а также распознавание языка в виде разговора, письма и жестов. Также есть затылочная доля, которая является основным зрительным анализатором. Мозжечок помогает в мышечной координации и поддержании равновесия. И, наконец, есть ствол мозга, который играет жизненно важную роль в таких функциях, как поддержание и регулирование частоты сердечных сокращений, кровяного давления, частоты дыхания, функции желудочно-кишечного тракта, ну и сознания.
Мозг получает кровоснабжение из левой и правой внутренних сонных артерий, а также из левой и правой позвоночных артерий, которые соединяются и образуют базилярную артерию. Внутренние сонные артерии переходят в левую и правую среднемозговые артерии, которые питают латеральную часть лобной, теменной и височной долей головного мозга. Каждая внутренняя сонная артерия также дает ветви, которые называются передними мозговыми артериями, которые питают медиальную часть лобных и теменных долей и соединяются друг с другом при помощи короткого маленького соединительно-тканного кровеносного сосуда, который называется передняя соединительная артерия. Между тем, позвоночные артерии и базилярная артерия дают ветви, которые снабжают мозжечок и ствол мозга. Кроме того, базилярная артерия делится на правую и левую заднюю мозговую артерию, которая в основном обслуживает затылочную долю и часть височной доли, а также таламус. Наконец, каждая внутренняя сонная артерия дает ответвление, называемое задней соединительной артерией, которая соединяет задние мозговые артерии с каждой стороны. Таким образом, вместе главной артерии и соединительной артерии образуют так называемый Виллизев круг – кольцо, по которому кровь может циркулировать из одной стороны в другую в случае закупорки. Виллизев круг предлагает альтернативные пути циркуляции крови в случае обструкции какого-либо сосуда. В общем, мозг может адаптироваться к уменьшению кровотока, особенно когда это происходит постепенно, потому что это дает достаточно времени для развития коллатерального кровообращения. Тот случай, когда близлежащий кровеносный сосуд начинает воспроизводить рост ветвей кровеносных сосудов по направлению той области, которая нуждается в питании. Но как только уровень кровоснабжения снижается до уровня ниже потребностей ткани, это вызывает повреждение ткани, которое мы называем ишемическим инсультом. Существует два основных пути возникновения ишемического инсульта. Одним из механизмов является дисфункция эндотелиальных клеток, которая возникает при раздражении или воспалении слизистой оболочки артерий, туники интимы, раздражителем или токсичным агентом. Одним из классических раздражителей является токсин, содержащийся в табаке, который циркулирует в крови, повреждая эндотелий. Эти повреждения становятся местом развития атеросклероза, который в поздних стадиях проявляется образованием бляшек. Данные бляшки представлены скоплением жиров, холестерина, белков, кальция и иммунных клеток. Со временем эти бляшки начинают препятствовать току крови в артериях. Бляшки состоят из двух частей: мягкое внутреннее содержимое с сырообразной консистенцией и твердая наружная оболочка, которая называется фиброзной шапкой. Точки ветвления артерий, особенно внутренних сонных и средних мозговых артерий, являются наиболее распространенными местами атеросклероза. Обычно требуются годы, чтобы возникла обструкция. Это медленное закрытие просвета лишь частично блокирует артерии и приводит к снижению поступления крови в ткани мозга, но все равно остается определенный ток крови, который сможет питать ткани в пределах допустимой потребности. Таким образом, инсульты возникают в тех случаях, когда происходит внезапная, полная или почти полная закупорка артерий. Давайте посмотрим, как это может произойти. Так как бляшки находятся в просвете кровеносного сосуда, то они постоянно подвергаются механическим воздействиям со стороны тока крови. И что интересно, воздействие на бляшки маленького размера приводит к более опасным осложнениям. Фиброзная шапка бляшек малого размера является более мягкой и слабой по сравнению с большими, и соответственно они более склонны к разрывам. Как только это происходит, то внутренний мягкий сырообразный слой бляшки попадает в кровь. И эта внутренняя сырообразная консистенция бляшки является тромбогенной, что означает, что она имеет тенденцию к очень быстрому образованию сгустков крови в месте разрыва бляшки. Далее на месте разрыва бляшки начинают откладываться тромбоциты, которые высвобождают химическое вещество, которое усиливает процесс свертывания. В течение минуты эта артерия может быть полностью заблокирована. Еще одним механизмом формирования ишемического инсульта является эмболия сосудов. Эмболический инсульт обычно происходит, когда тромб отрывается от отдаленной локации, перемещается в артериях по току крови и блокирует сосуд ниже по течению. Обычно это артерия, артериола или капилляр небольшого диаметра. Этот сгусток эмбола обычно является частью сгустка тромба, возникшей при разрыве атеросклеротической бляшки, но они также могут образоваться в сердце.
При застое крови может образоваться сгусток, а кровь может застаиваться при фибрилляции предсердий или после сердечного приступа. Если сгусток образуется в левом предсердии, то он перемещается в левый желудочек и оттуда напрямую перемещается в артерии мозга. С другой стороны, сгусток может образоваться в венах с низким давлением или в правом предсердии. Далее он попадает в правый желудочек, перемещается в легочной ствол и в итоге застревает в легочных капиллярах, не имея возможности попасть в мозг. Но есть важное исключение, когда у человека имеется порок сердца, такой как дефект межпредсердной перегородки, который позволяет крови и, возможно, сгустку крови попасть в правое предсердие в левое предсердие сердца. В таком случае венозный или правопредсердный сгусток крови обойдет малый круг кровообращения и сможет напрямую попасть в артерии мозга. Есть еще один тип специфического инсульта. Называется лакунарный инсульт. Такие инсульты, как правило, возникают в связи с вовлечением глубоких ветвей средней мозговой артерии, которые питают базальные ганглии. Слово «лакуна» означает «озеро». Их назвали так, поскольку после лакунарного инсульта в поврежденной мозговой ткани развиваются заполненные жидкостью карманы, называемые кистами, которые под микроскопом выглядят как маленькие озера. Лакунарные инсульты развиваются в результате гиалинового артериосклероза, когда стенка артериолы заполняется белком. Это может произойти в результате доброкачественной эссенциальной гипертонии или сахарного диабета, что приводит к значительному утолщению стенки артерии или артериол, уменьшая диаметр их просвета. Помимо склонности к специфическому поражению артерий, шок тоже может привести к уменьшению питания органов всего тела в связи с снижением уровня артериального давления. В этом случае органы, которые находятся дальше всего от сердца, подвергаются наибольшему воздействию ишемии. Это происходит потому, что здоровая ткань продолжает извлекать кислород и питательные вещества из крови, проходящим мимо артерии, не оставляя ничего нижележащим тканям, которые питаются той же артерией. Самые дальние по кровоснабжению ткани мозга находятся на границе двух разных кровеносных сосудов. Когда течение крови по телу уменьшается по какой-либо причине, они повреждаются, и эта модель повреждения называется гемодинамическим инсультом. Независимо от механизма ишемического инсульта, нужно знать, что есть ишемическое ядро, то есть мозговая ткань, которая скорее всего погибнет от ишемии. И есть ткань вокруг ядра, которая называется пенумброй или ишемическая тень. Питание пенумбры поддерживается в течение некоторого времени коллатеральным кровообращением, и она может выжить, если достаточно быстро восстановить питание через артерию, которая питает этот участок. Независимо от типа ишемического инсульта, без постоянного снабжения глюкозой и кислородом клетки испытывают недостаток энергии. В течение нескольких минут уровень кальция и натрия в клетках повысится. Высокий уровень натрия втягивает воду в клетку, заставляя ее набухать. И это называется цитотоксическим отеком. Высокий уровень кальция приводит к накоплению активных радикалов кислорода, которые вступают в реакцию с липидами мембраны митохондрий и лизосом. Повреждение этих органелл приводит к высвобождению и активации апоптоз-индуцирующих факторов и ферментов деградации, которые приводят к разрушению клетки и высвобождению ферментов в межклеточное пространство. В течение 4-6 часов поврежденные клетки начинают удаляться иммунными клетками, в результате приводя к еще большему воспалению, которое повреждает и нарушает функции гематоэнцефалического барьера. Нарушение функции гематоэнцефалического барьера позволяет жидкостям и белкам проникать в ткани мозга, вызывая набухание, по-другому называемое вазогенным отеком. Поскольку полость черепа имеет фиксированный объем, отек приводит к развитию масс-эффекта. Это явление, когда опухшая мозговая ткань проталкивается в незатронутые стороны мозга, приводя к развитию синдрома дислокации мозга, также называемое мозговыми грыжами.
Симптомы инсульта зависят от конкретной области мозга, которая поражена. Например, поражение передней или средней мозговой артерии может вызвать онемение и внезапную мышечную слабость. Если инсульт затрагивает область Брока, которая обычно располагается в левой лобной доле, то это может вызвать нарушение воспроизведения речи, у человека наблюдается невнятная речь. Если инсульт затрагивает область Верники, которая обычно располагается в левой височной доле, то это может вызвать затруднение в понимании речи. Человек не понимает, что ему говорят. Если наблюдается поражение задней мозговой артерии, то это приведет к нарушению зрения в форме контралатеральной гемианопсии с сохранением центрального зрения. Есть специальная аббревиатура для запоминания некоторых распространенных симптомов инсульта. Запомните, инсульт – это острое состояние, при котором надо госпитализировать пациента и надо действовать быстро. Буквы слова «остро» будут нашими мнемониками. О – опущение угла рта и сглаженность носогубной складки. С – слабость рук. Т – тошнота и рвота. Р – нарушение речи. И, возможно, нарушение сознания. Мы ограничены во времени и надо действовать быстро. Время, очевидно, не является симптомом, но это напоминание, которое поможет нам как можно быстрее свести к минимуму повреждения клеток и увеличить шансы на полное выздоровление. Для диагностики и подтверждения размера ишемического инсульта используются такие методы медицинской визуализации, как КТ или МРТ. Также используют ангиографию, при которой вводят в кровь контрастное вещество, которое поможет увидеть точную локализацию тромба на протяжении пораженной артерии. Кроме того, при использовании МРТ в режиме Флеер можно отличить новые инсульты от старых, так как этот режим дает возможность увидеть ишемию примерно после 3 минут от начала его развития. Если сравнивать с КТ, то КТ дает возможность увидеть ишемию после 4-6 часов от начала его развития. При ишемическом инсульте основной целью лечения является восстановление кровотока, и это должно быть проведено как можно быстрее, чтобы предотвратить дальнейшее повреждение клеток, особенно в зоне пенумбры или ишемической полутени. Каждая минута на счету. Тромболитические ферменты, такие как активатор тканевого плазминогена или TPA, используются для активации естественных механизмов разрушения образованных сгустков крови. Однако у активатора тканевого плазминогена имеется свой промежуток времени, когда его можно использовать, точнее его эффективность ограничена во времени. Активаторы тканевого плазминогена являются эффективными в течение 4-5 часов от начала проявления симптомов. Также можно использовать аспирин. Аспирин предотвращает образование дополнительных сгустков путем необратимого ингибирования циклооксигеназы, которая участвует в синтезе тромбоксана А2, который в свою очередь приводит к активации и агрегации дополнительных тромбоцитов. Если тромболитическая терапия оказалась неэффективной, то переходит к хирургическому лечению. Выполняют эндоваскулярное удаление сгустка, точнее проводят специальную медицинскую проволоку через артерию и физически удаляют сгусток. В основном имеется два механизма. Первый. Если ишемия головного мозга вызвана эмболией артерии, то манипуляция себя включает эндоваскулярное проведение проволоки с дальнейшим захватом и вытягиванием эмбола из артерии. Данная операция сокращенно называется MERCY. И второй механизм – эндоваскулярное разрушение сгустка и дальнейшее высасывание разрушенных частей этого сгустка. После перенесенного первичного инсульта существует повышенный риск возникновения дополнительных инсультов, поэтому важно свести к минимуму все факторы риска. Самое главное – бросить курить. Также нужно поддерживать нормальное значение артериального давления, нормальный уровень холестерина, липопротеинов низкой плотности, ну и контроль сопутствующих заболеваний, таких как сахарный диабет, атеросклероз или заболевания почек. В запущенных случаях может потребоваться хирургическое вмешательство. Проводится удаление атеросклеротических бляшек в тяжелых случаях атеросклероза. Например, каротидная эндоатерэктомия. При ней проводят вскрытие внутренней сонной артерии с удалением атеросклеротической бляшки. В качестве альтернативного варианта можно установить стенд, чтобы обеспечить проходимость крови в просвете артерий.
Давайте все резюмируем. Ишемический инсульт возникает, когда наблюдается острое снижение артериального кровоснабжения. Это может быть связано с атеросклерозом, тромбозом и эмболией артерий или снижением уровня кровяного давления по всему телу. Основная цель состоит в том, чтобы выявить симптомы и восстановить кровоток, для того, чтобы предотвратить дальнейшее повреждение тканей мозга. Для того, чтобы запомнить это, предлагаю использовать общепринятую аббревиатуру FAST. FAST. Первое F – перевод опущения лица, A – перевод слабость рук, S – это трудности с речью и T – это, конечно, время. Также можете использовать мнемоник, придуманный мною на русском языке. Запомните, инсульт – это острое и неотложное состояние, и буквы слова «остро» являются нашей аббревиатурой. Первое О – это опущение угла рта и сглаженность носогубной складки. Второе С – это слабость рук. Третье Т – тошнота и рвота. Четвертое – нарушение речи. Пятое – возможное нарушение сознания. Также нужно понимать то, что мы ограничены во времени и надо действовать быстро. Поэтому время – это наш ориентир. На этом закончим ролик. На канале можете найти много интересных видео о пользе и вреде овощей и фруктов, а также о болезнях и способах их лечения. Поэтому прошу не забыть подписаться на канал и нажать на колокольчик. Еще буду благодарен, если поставите лайк и поделитесь роликом с родными и близкими.